Стихотворение посвящено герою Советского Союза Зинаиде Самсоновой, девушке, погибшей в 20 лет. Мы легли у разбитой ели, ждем, когда же начнет светлеть. Под шинелью вдвоем теплее на продрогшей гнилой земле. Знаешь, Юлька, я против грусти, но сегодня она не в счет. Дома в яблочном захолустье мама, мамка моя живет. У тебя есть друзья, любимые, у меня лишь она одна. Пахнет в хате квашнёй и дым, за порогом бурлит весна. Старый, кажется, каждый кустик беспокойную дочку ждет. Знаешь, Юлька, я против грусти, но сегодня она не в счёт. Отогрелись мы еле-еле, вдруг приказ выступать вперед. Снова рядом с сырой шинели светлокосый солдат идет. С каждым днем становилось горше. Шли мы из митингов, из знамен. В окружение попал подорший наш потрепанный батальон. Зинка нас повела в атаку. Мы пробились по черной жи, по воронкам и буеракам, через смертные рубежи. Мы не ждали посмертной славы. Мы хотели со славой жить. Почему же в бинтах кровавых светлокосый солдат лежит? Ее тело своей шинелью прикрывала я, зубы сжав. Белорусские ветры пели о рязанских глухих садах. Знаешь, Зинка, я против грусти, но сегодня она не в счет. Где-то в яблочном захолустье мама, мамка твоя живет. У меня есть друзья, любимые, у нее ты была одна. Пахнет в хате квашнёй и дымом, за порогом бурлит весна, и старушка в цветастом платье у иконы свечу зажгла. Я не знаю, как написать, чтоб тебя...